команда КВН ВЕТЕР. И я ее капитан Вика. Ну а тема нашего приветствия – весеннее обострение. И мы начинаем! Итак, представьте себе случай на остановке. Нас как я вас понимаю? Вы меня не понимаете. Чего это я вас не понимаю? Да у вас на лице 3 класса образования написано. Слышишь ты так говоришь, будто я это, ну, с 2 слов. Короче, чихай дальше. И мы спешим вам сообщить, что весна шагает по планете. А мы опять сидим в инете. Чего? Весна пришла! Чего? Ну, девчонки, ну говорю, весна пришла, солнышко светит, птички поют. Хорошо-то как! Чего? Ну, коты за кошками бегают. Весна! И мы продолжаем. Представьте себе случай в весеннем лесу. Девочка, что ты делаешь? Сок березовый пью. А спонсор нашей команды – ООО «Новоскольский банк». Единственный банк, который тратит деньги на ветер. Как хочется петь, танцевать, глубоко дышать. Скажи мне, Багира, это весна? Нет, Маугли, это грибы. Весна, птички делают это, пчелки делают это, бабочки делают это. Лера, забудь. Люди не умеют летать. Ой, да ну я прошу тебя, люди намного способны. Вон, челябинцы настолько суровы, что отбили метеорит обратно в космос. На самом деле осколок от метеорита уже обнаружен. Да-да-да, его уже допрашивают в Челябинском отделе ФСБ, и он уже дает показания. И в конце нашего выступления мы хотели бы обратиться к жюри. Прежде чем плюнуть на все и поставить нам плохие оценки, убедитесь, что ветер дует в вашу сторону.